В стойке появился скрип, пластик-металл в каком-то из соединений. Я решил брызнуть силиконовой смазкой. Я брызнул во все узлы, во все соединения и стыки. Пробрызгал пластик на всей рулевой. Брызнул крепление подседельного штыря, чтобы ничего не скрипело. Был маленький-маленький скрип. Что мы имеем в итоге? В итоге мы имеем это. Походу ВДшка сила.